Здорово всем, ребята! Сегодня покажу вам очередную причину стука в подвеске Toyota Camry, 40-й кузов. Итак, вот еще одна из многочисленных причин стука в подвеске. Это вот у нас рычаг. Отсюда вот место крепления рычага. У нас разбитый сайлентблок, то есть, смотрите. Видите, люфт. Вот он, самый люфт. Вот, сайлентблок упрессовывается только в одну сторону. То есть давите отсюда на прессе. И здесь он уже уходит. Вот новый сайлентблок компании от фирмы 3 пятерки. Вроде made in Японии, не знаю насколько. Правда, не знаю насколько нет. Но люфт виден. Вот он. Вот он люфт, вот он вам стук. Здесь, соответственно, тоже смотрите на состояние резинок. Видим, уже резинки полопались и начали надрываться. Вот в этих местах. Поэтому сайлентблок сразу старайтесь менять в паре вместе с задним. Когда передний меняете вместе с задним, он так не стучит, но уже резинка у него надорвана. Вот. Также еще заменил рулевой наконечник. Тоже видим фирмы 3 пятерки. Made in Япония. Ну, не знаю, насколько хороши они, не знаю, нет. Заменил наконечник, заменил ус на рейке. То есть, да, может быть еще причина в стуке в ус, рулевой ус, ну, рулевая тяга. Вот где она. Сейчас вот она. Вот она, рулевая тяга. И у нее здесь появляется ус. Ну, стук, люфт. Появляется здесь люфт, здесь пластмассовая втулка. Она разбивается. Вот. А что хотел сказать по поводу снятия правого рычага. Нам мешает опора двигателя. Вот она, опора двигателя. Чтобы снять рычаг, нам надо снять обязательно опору двигателя. Иначе нам это не даст. То есть опора двигателя снимается, здесь кронштейн на двигатель снимается. Но перед этим, естественно, движочек поддомкрачиваем. Движочек поддомкратили, отворачиваем опору. Вот опору отвернули, уже потом отвернется. Вот здесь вот в этом месте стоит вот этот вот болт, который крепит сайлентблоки. Сам рычаг на сайлентблоках крепит. То есть без снятия опоры у вас ничего не получится. Также снимаем опору и сверху. Вот также сверху сняли опору. Вот она, сама опора. Она стоит вот здесь. Вот. Также здесь снимаем опору, чтобы приподнять нам двигатель. А для чего нужно приподнять двигатель? Иначе, если мы двигатель не приподнимем, мы не вытащим опору двигателя. Вот. Вот такой вот у нас ремонт на Toyota Camry. По поводу уса, тяги самой на рейке. Снимаете вот этот пыльничек. Здесь один хомут, там второй, но я уже поставил простой хомут, а то там был хомут как на пыльнике на шрусе. Вот, поставили простой хомут. Вот, очень неудобно. Ус, просто вы снимаете пыльник. Вот, снимаете пыльник. Здесь у нас пластиночка стоит, шайбочка, контрагается она. Шайбочку выпрямляете и просто выворачиваете под ключ, выворачиваете, крутите туз. И он из рейки выворачивается. Ничего сложного в этом нет. Если какие-то у вас будут вопросы, задавайте. Охотно отвечу. Вот несколько причин, по которым может быть стук на Toyota Camry. Всем пока.